кровлей он интересуется какими-то отопительными системами он интересуется у нас есть э, большая рубрика на сайте наши объекты которых э, человек может посмотреть наши дизайнерские решения как какие мы интересные окна создавали какие мы создавали двери какие мы стеклили особняки и мы понимаем что людям надо больше мы хотим расширить и уже расширяем ту информацию, которую мы подаем на сайте. Мы будем подавать больше информации о энергосбережении, мы будем подавать больше информации об архитекторах, о том, как заказать проект, где можно заказать проект. Мы хотим помочь людям в работе с архитектором. Мы хотим помочь вам, чтобы есть группа клиентов, которые приходят на наш сайт, которые могут стать и вашими клиентами То есть наши группы клиентов пересекаются То есть мы эмболианы-архитекторы есть люди, которые постоянно посещают наш сайт Есть группа людей, которые не один раз зашли и ушли Они приходят не единожды У нас есть э, печи прорабов-строителей Люди, которые сугубо строят Строят по проектам, которые им приносят Возможно, вы можете предложить лучший проект есть клиенты, которые строят уже не один дом, строят для детей. Они выбирают вновь окна. Мы можем на нашем сайте, и она будет эта информация об архитекторах Черновцов, посмотреть э, ваши работы и выбрать, возможно, именно вас, а не какого-то человека с улицы, который непонятно что построить. Есть группа клиентов перфекционистов, которые уже имеют дом, уже имеют второй дом. Но все равно их это не останавливает. Они строят беседки, оградки. У нас тоже в рубрике «Наши объекты» можно посмотреть, что люди выдумывают, особенно если они живут на Закарпатье. Их там вообще ничего не останавливает, потому что у них их не останавливают финансовые ресурсы в первую очередь. Есть люди, которые ищут дизайн квартир, дизайн помещений. Мы готовы этих людей вам отдавать. Мы заинтересованы в том, чтобы вы, как мы, зарабатывали благодаря интернету. Я вам хочу показать страничку, которую мы планируем запустить в ближайшее время. Она уже в тестовом режиме присутствует на сайте. Это будет проект, посвященный архитекторам в городе Черновцы. Мы не берем что-то масштабное, мы хотим работать в Черновцах, и мы заинтересованы в нашем черновицком рынке. К примеру, это здесь она, информация такая бессмысленная для того, чтобы показать только дизайн. Планируем, что есть рубрика «Архитектор», где есть список архитекторов и архитектурных бюро, которые работают в городе Черновцы. Краткая характеристика, в какой отрасли работают, интересные проекты, которые вы реализовали их можно будет разместить не один, а сколько угодно, сколько вы нам хотите дать, с которыми вы хотите поделиться с людьми. Мы хотим презентовать людям те проекты, которые решены вами в Черновцах. То есть это коттеджи, особняки, дизайны квартир, успешные коммерческие объекты, которые запущены, социальные объекты. Возможно, есть вещи, которые вы не реализовали в силу того, что у вас есть полет творческой фантазии, но клиенты не готовы этот полет творческой фантазии воплотить пока в жизнь. Но вы хотите показать мощь вашей мысли, вашего творчества. У нас есть рубрика «Креатив», и можно будет поделиться и этими работами. На следующем слайде я хочу показать, как, к примеру, могла бы вы, будет выглядеть страничка конкретно архитектора, одного архитектора. Мы предлагаем разместить там, вашу фотографию, контактную информацию. Вот с этим вообще у нас проблема в Черноцах с контактной информацией, потому что предварительно промониторив ну, выдачу Google и Яндекса, можно найти некоторые сайты, которые почему-то контактную информацию делают в виде картинок. То есть телефон нарисован на фотографии. Это, ну, грубо говоря, это бред. Такого нельзя делать, потому что Google не умеет понимать картинки. Мы с вами понимаем, что это человек. А для поисковой машины это, может, это там, кролик или домик. То есть она не понимает, что это. Но она понимает, что такое буквы. Буква. Она понимает, что это телефон, а это e-mail, а это город Черновцы и адрес. И когда мы введем имя архитектора в Google, если все сделано правильно, то как мы его были предыдущие слайды, да, я вам показывал, как выглядит э, балена. Вот так, да? То есть, смысле, если все сделали правильно, то здесь будут где в мусоре всякая информация, должна быть фотография архитектора, должен быть его контактный телефон, где он работает, что он может предложить, чтобы человек понял, что я хочу с ним работать, я не хочу с тем, там, где ничего не написано. Давайте перемотаем, вернемся назад. Мы планируем на этой страничке, то есть краткая информация, которую вы даете о себе, услуги, которые вы можете оказать э, нашим клиентам. Э, возможно, вы хотите предложить некую скидку, некий бонус, который отличит вас от других. Есть возможность сразу же онлайн заказать проект. Мы понимаем, что это невозможно, но человек может отправить э, свой вопрос конкретно вам. То есть будут подключены ваши имейлы которые вы нам дадите, или у нас есть уже, которые собраны Валентиной, то есть человек кликает, и ему письмо отправляется не нам, отправляется непосредственно на вашу электронную почту, вы уже с ним контактируете, решаете, это ваш клиент. Мы хотим, мы понимаем, что вот все это важно вам, а вот эта сторона важна им, клиентам, потому что сколько бы вы хорошо о себе не писали, лучше всего о вас говорят ваши работы. Потому что же, чем вы можете впечатлить, то у вас и купят. Есть, возможно, и знакомые архитекторы, которые не имеют ну, воплощенных работ. Но есть работы, а, идеи. Идеи, я думаю, что тоже очень много стоят. И, возможно, есть люди, которые захотят их а, воплотить в своем особняке. Надо сказать, что мы здесь берем странички человеческие архитекторы. Но люди заходят на наш сайт с 10 регионов Украины. 10 регионов Украины. То есть у нас в день может быть э, от 2 до 5 тысяч э, людей может зайти на сайт. То есть это потенциальные люди, которые могут увидеть вас. Эту информацию мы э, хотим получить от вас, для того чтобы вы могли работать и презентовать себя для наших клиентов. А следующим слайдом я хотел бы показать, как немного печально выглядит в Черновцах поиск архитекторы Черневцы. Хотя бы логично бы да, предположить, что у нас много архитекторов в но, к примеру, сайт Realtor.v, он там на какой-то третьей позиции, он говорит, что архитекторы в ничего не найдено. Может, он брешет, конечно, но, но это грустно для людей, которые вот так начали искать. Другие сайты, к сожалению, почему-то либо постоянно какие-то архитекторы ищут работу, да? Где-то хотят наняться. Либо другие какие-то ищут помощников дизайнера интерьера. Сложно найти архи э, сайт, именно архитектора, который предлагает услуги. Мы этот проект, как коммерческая организация, которая заинтересована э, в успешном бизнесе, не, не планируем запускать там, через год или через месяц, сделать так, чтобы его забыть. Мы хотим сказать, что уже сегодня вы будете дома или будете на кофе-брейке если у вас есть телефон по Wi-Fi, вы можете вбить в Google архитектора Чернильцы и первая страничка будет вести на сайт Балены все архитекторы Чернильцы проекты будинки, квартиры, коттеджи замолвоты проект то есть мы это не вкладываем в долгий ящик мы хотим уже работать с вами начиная с сегодняшнего дня чтобы максимально быстрее заполнить этот информационный вакуум. Вот вам, кстати, ну, вот как и выглядит эта первая страничка. Категория архитектура Черневцев. Это здорово, что можно прочитать при истории Черновцов, но как он вам приведет клиентов, я не понимаю. Резюме архитектора. То есть, опять, резюме архитектора. То есть, мы ищем, где поработать, но тот человек, который ищет работу, вряд ли у него будут заказывать проекты. Это уже работает сегодня, этим надо уже пользоваться. В следующий слайд. Я, конечно, хотел вас поблагодарить, чтобы это все послушали. Специально для архитекторов, для вас мы создали архитектурный e-mail gaudi Мы ждем э, на этот e-mail информацию от вас. У нас есть э, e которые, мы на которые рассылали вам пригласительные. Во вторник мы вышли на эти e-mail некую анкету опросник, которая будет стандартизирована, то есть, к примеру, имя, фамилия архитектора, фотография архитектора, информация о себе, ваши проекты, и вы сможете ее заполнить и отправить обратно нам на почту. Мы хотим сказать, что все эти услуги для вас, они бесплатные. То есть мы будем вкладывать свои временные ресурсы, финансовые ресурсы, человеческие. Ресурс, да, человеческие ресурсы. Но мы это начали, мы обязательно достигнем цели, потому что мы видим, что не просто архитекторы черневци пусто. Есть масса более интересных вопросов. Замоватый проект в Чернивцах, побудоватый будинок в Чернивцах, заказать дизайн или планировку квартиры. На все эти вопросы, к сожалению, Нету адекватных ответов. У нас чистый рынок, и мне сложно понять, как люди находят архитектора в интернете в Черновцах. Спасибо за внимание. Мой телефон и ема. До свидания.